Já Let Бо наш мне ныне и пресно и во веки веков. Христос воскресе и смерти, смерти и смерть покрой Иисус, человек Божий, Помилуй нас, Боже, повелиться милости Твоей, молимся, услышай помилуй.

Христос воскресе! Дорогие братья и сестры, сегодня этот радостный день, когда вся православная святая громада святкует светлое Христова воскресенье, мы собрались для, на священном месте для каждого кадимчанина со слезами на очах, помолиться за всех тех, кого с нами нема, кто отдал свое життя, за нашу радость, за наше свободное життя и общение, и вольную веру, Церковь завжди была своим народом и в радости, и в горе. И сегодня мы земно кланяемся всем ветеранам, всем, кто трудился и в тему, на то, чтобы перемогу мы здобули, И чтобы мы на земле, мы земно кланяемся в этот день. Желаем всем вам здоровья и всякого благословения Божьего. Все, кого с нами не махи, наша молитва будет земным уклином им. им память. Шановные ветераны, с ним. Великой перемоги вас! Oh, День победы, как он был от нас далек, как в костре под таял уголек обгорелые в пыли. Этот день мы приближали, как могли. Этот день.